Благодарю. 이렇게 늘 올 때마다 뜨겁게 맞이해 주신 여러분께 감사드립니다. Благодарю вас за то, что вы так горячо встречаете. 이번 선교대회를 통해서 많은 은혜를 받았습니다. И в этот раз через Минский съезд я получил много благодати. 앞으로 또 선교지에 가면 또 그 말씀을 좀 정리를 해야 될 건데 И я думаю, надо будет упорядочить слово, когда я поеду уже на свое миссионерское действие. 아무튼 은혜는 많이 받았습니다. Но благодати получил много. 메시지 마치고 포럼 하라 그러면 저는 잘 못하겠어요. Когда говорят про форум, поделись, мне не очень получается. 왜냐하면 한 번 들어가지고는 잘 이해가 안 돼. Потому что когда один раз слушаю, не совсем понимаю. 몇 번 들어야 Я должен несколько раз слушать. 이해가 되거든요. Тогда понимание приходит. 그런 작업을 이제 선교지에 가면 합니다. Поэтому там буду упорядочить уже, когда поеду к себе. 아무튼 굉장한 은혜를 받았다. Но благодати много получил. 저기 합숙 3강, 3 лекции 합сук. 본대회 3강, 6강을 лекции. 듣는 동안에 작년 같을 때도 한 2번, 3번 졸았던 것 같아요. 메시지 들을 때. Наверное, в прошлый раз я тоже понял слово с второго, третьего раза только. 근데 졸았어. Вообще засыпал. 근데 이번에는 1초도 안 졸았네. А в этот раз вообще не засыпал даже секунды. 은혜가 됐다는 얘기죠. То есть благодать получал. 저는 요즘 뭘 공부하냐면 이 복음이 어떻게 누려지는가에 대해서 제가 지금 공부를 하고 있습니다. Знаете, что изучаю в последнее время? Наслаждение благой вестью. Как наслаждаться? 그래서 이제 오늘 말씀을 제가 복음 누림에 적용 그랬습니다. И поэтому тема сегодняшнего слова — это применение наслаждения благой вестью. 제가 이 누림이라는 말은 굉장히 오래전부터 썼어요. Вообще это слово я уже наслаждение использую давно. 그런데 요즘 최근에 우리 그 다락방 안에서 여러 사건들이 있지 않습니까? И вы знаете, уже в последнее время в горнице были различные события. 그 사건을 통해서 다시 한번 이 누림에 대해서 제가 지금 공부를 하고 И 있죠. вот посреди этих событий я опять стала заниматься над тем, что такое наслаждаться, изучать этот вопрос. 저에게는 굉장히 중요한 시간이었습니다. И для меня это было важное время. 그리고 이제 사건을 통해서 많은 응답이 오고 있습니다. И многие ответы приходят через эти обстоятельства. 그래서 제가 몇 가지를 말씀드리자면 우리는 진짜 하나님께서 우리를 만드실 때, 이 창조하실 때부터 우리는 이 누리면서 살도록 그렇게 창조하셨잖아요. И когда Господь сотворил нас, Он сотворил, чтобы мы могли наслаждаться. 그것이 원래 우리 인간입니다. 원래 인간. Это и есть первоначальный человек. 자, 원래 인간은 누리면서 살도록 그렇게 창조가 되었어요. Первоначального человека Господь сотворил так, чтобы он наслаждался. 그런데 그 누림을 워낙 우리가 누림을 빼앗겼다 보니까 이 누림이란 말이 굉장히 새로운 말이야. Человек потерял это наслаждение, поэтому для него слово наслаждение — это какое-то новое слово. 자, 생육하고 번성하라. Плодитесь и размножайтесь. 그 다음에 모든 이것을 네가 정복하라. Завоевывайте, то есть владейте. 그리고 다스리라. Управляйте. 이것이 우리 원래 인간의 모습이잖아요. Это образ первоначального первого человека. 네. 그런데 이것이 창세기 3장으로 인해서 다 이제 망가졌죠. Но все это разрушилось, начиная с Бытия 3 главы. 뭐 이거는 잘 아시는 거고. Вы знаете это хорошо. 자, 그런데 우리는 어떻게 됐습니까? И что стало с 우리는 нами? 복음으로 회복이 되었습니다. А мы уже восстановились благой вестью. 네. 지금 우리가 이 시간 속에 들어가 있잖아요. Мы находимся сейчас в этом расписании. 들어와 있는데, 자,
첫째는 우리가 종교인이었을 때 우리가 복음이 아니었는데 첫째로 메시지가 회복이 되었어요. И мы были в религиозности, в законничестве, но в первую очередь теперь в нас восстановилось послание, слово. 예. 자, 우리는 계속 구원의 길 듣고 또 매 시간 복음 메시지를 듣잖아요. Мы всегда слушаем путь спасения, слово благовестия. 예. 그런데 그게 얼마나 귀합니까? И насколько это ценно. 예. 자, 우리는 종교 메시지를 듣지 않습니다. Мы не слушаем с вами религиозное слово. 우리는 율법 메시지를 듣지 않습니다. Мы не слушаем слово закона. 우리 인간은 노력해라 이런 메시지를 И 듣지 мы 않습니다. не слушаем такие слова «прилагайте усилия». 이것들이 다 깨어지고 오직 Это все разрушилось в нас. 복음 메시지를 Теперь мы 듣잖아요. слушаем только слово благовестия. 우리 수 목사님도 오시고 다른 목사님들이 선교지 오면은 계속해서 복음 메시지만 말을 합니다. И когда вот приезжают миссионеры, они тоже говорят слово благовестия постоянно. 예. 얼마 전에 우리 한국에서 우리 후배 목사님들이 왔어요. И вот недавно приезжали к нам наши пастора. 예. 그 목사님들은 다락방 하시는 목사님들이 아니에요. Это не те пастора, которые с горницы. 예. 그분들에게 주일날 우리 교회에 있었습니다. И в воскресенье они были в нашей церкви. 그래서 제가 주일날 메시지 하셔요 안 그랬어요. И я не давал слова в тот день. 예. 왜요? Почему? 나는 알거든. 목사님이니까 주일날 메시지 해야 되잖아. Ну, знаю, что пастора приехали, значит, они 인사라도 дадут слово. 메시지 좀 하세요. 해야 되잖아. 그죠? И нужно быть обязательно ради даже как бы уважения сказать, передавайте слово. 예. 어디 가서 제일 기분 나쁜 게 뭐냐면 메시지 할 수 있는데 메시지 안 하면 제일 기분 나쁘잖아요. 그죠? Если человек готов, а его не вызывают, больше всего настроение из-за этого ухудшается. 제가 메시지 하란 말 안 했어요. Поэтому я не давал слова. 왜? Почему? 나는 무슨 메시지 할지 알거든. Но я им не дал давать слово, потому что я знал, что они будут говорить. 예. 또 그 사람들이 메시지 하면 또 속 없는 우리 교인들이 또 아멘 한 사람도 있을 거라고 분명히. Те, кто обманывается, прихожане тоже будут говорить аминь. 막 끝나고 나서 막 Что будет обязательно 은혜 такие 받았습니다. верующие. 그런 사람도 분명히 И 있을 которые 거니까. потом выйдут и скажут, я благодать получил. 좀 정신 돈 사람들. Ну, такие немножечко тогось. 그래서 헷갈리지 않게 하려고. И вот чтобы не было такого беспорядка в 하지 церкви, 말라. я сказал, вы слово передавать не будете. 가능하면 복음 메시지를 전하지 않는 분들은요. 만나지도 않게 하고 메시지 하지도 않게 합니다. Вообще стараются, чтобы с теми, кто не передает благую весть, даже не общаться и не даю возможности им передавать слово. 예, 교회를 오랫동안 나온 사람들은 모르지만 처음 교회 나온 사람들, 새신자들은요, 그냥 앞에서 목사님이 얘기하면 다 좋은 메시지라고 그래. Почему? Потому что, ладно, которые уже давно ходят в церковь, новообращенные, для них все любое слово будет хорошо. 막 다 은혜 받았대. Они все благодать получат. 그게 문제죠. 그게. И вот в этом проблема. 예, 분별을 못해. 분별을. Они еще не различают. 예, 저는 복음 메시지가 아닌 메시지를 듣고 있으면 막 화가 나고 막. Поэтому, когда я 막 слышу, 짜증나. что это не благая весть, я прям 그냥 злюсь. 막 소리 없는 총 있으면 막 쏴 Хочется 죽이고 прям 싶어. мне броситься на него. 난 미치겠는 거예요. Там вообще у меня уже едет все. 예. 메시지가 회복이 되었어요. Но в слове я восстановился. 예. 오직 복음, Только благая весть. 오직 그리스도. Только Христос. 얼마나 행복한지 몰라. Насколько я счастлив. 그런데 보니까 또 교회 떠나서 다른 데 간 사람들 많더라고. И много потом людей, которые церковь останавливают, уходят в другие церковь, 가가지고 оставляют церковь. 종교 메시지 듣고 앉아 있어. И они сидят и слушают религиозное слово. 아멘, 할렐루야. 이지랄 하고 있는 거예요. Вот так они сидят, аминь, аллилуйя говорят. 지랄님하고 계셔. 미치겠어요. Ну, я не знаю, что делать даже. 율법 메시지 듣고 막 Вот слушают слово закона 은혜 и 받았다면서. говорят, я благодать получил. 저도 오늘부터 꼭 하겠습니다. Сегодня буду делать это. 하루만 지나봐. Потом день проходит, и все то же самое. 노력해야 되겠다. Надо прилагать усилия. 오늘 정말 정신 차리고 이제 Сегодня должен 진짜로 действительно 내가 신앙생활을 прийти в себя, 진짜로 действительно жить 하겠습니다. жизнью с верой вот такой хорошей.
이게 맞습니까? Действительно ли это правильно? 많은 사람들이요 복음 메시지를 몰라. То есть многие люди слово благовестия не знают. 여러분들은 정말 남아 있는 분들이 둘 중에 하나요. 응? 정말 복음을 깨달았거나 아니면 미쳤거나. И вот кто здесь сидит, одно из двух. Либо вы знали благую весть, либо вы с ума сошли. 근데 보니까 제가 보니까 미친 분은 한 분도 안 Мне 계시고 кажется, здесь ни одного сумасшедшего нет. 복음으로 담당하시고 Я думаю, вы все обрели ответ благовестию. 예, 참 귀합니다. И поэтому вы драгоценные. 예. 자, 그 다음에는 뭐가 회복이 됐냐면 신분이 회복이 되었습니다. И что в нас остановилось? Второе – это статус. 예. 자, 여러분이 누구예요? Кто вы? 예, 하나님의 자녀. Божьи дети. 베드로전서 2장 6절. 1 2장 9절. Петра, 2, 너는 왕 같은 2:9. 제사장이요. Я царственное священство. 예. 정말로 우리가 얼마나 귀한 존재라는 사실. Насколько мы важные с вами. 이런 그 신분이 회복이 되어졌기 때문에 우리의 삶은요 달라요. И статус наш изменился, поэтому наша жизнь изменилась. 어제 어떤 분이 식사를 대접하면서 Вчера один человек нас 저한테 угощал 묻더라고요. ужином и 카자흐스탄이 спросил меня, 좋습니까? 한국이 где вам 좋습니까? лучше, в Казахстане или в Корее? 참 옛날에 그런 말 하면 굉장히 애매해요. 대답하기가. Раньше мне тяжело было ответить, 지금은 이제 제가 분명히 알죠. а сейчас я уже конкретно говорю. 하나님이 함께 하시면 Если Бог 어디나 вместе, 좋다. 어디나. мне везде хорошо. 내가 사망의 음침한 골짜기를 다닐지라도 Даже если пойду долиной смертной тени. 거기에 그리스도 계신다면 뭐가 문제겠느냐. Если там вместе со мной Христос, что для меня проблема? 아멘. 예. 제가 옛날에는 참 외로움을 많이 탔어요. А раньше я много чувствовал одиночество. 그런데 이게 신분이 탁 회복되면서 끝나버린. Но когда восстановился в своем статусе, все это закончилось. 옛날에는 잘 삐졌어. А раньше я обижался много. 나를 안 알아주면 삐지고. Если меня не узнают, обижался. 이렇게 잘생긴 나를 Вот такой красивый, 잘생겼다고 말을 안 해주면 а со мной не 삐지고. разговаривают, я обижался. 이렇게 똑똑한 나에게 Вот такой я умный. 똑똑하십니다. 그런 말 하면 삐지고. Ну, сказали, что я умный. 그런데 지금은 아무 상관이 없어요. А сейчас для меня не имеет значения. 예. 왜? 하나님 앞에서 인정받은 사람. Потому что я человек, который признает Бог. 하나님 앞에서 끝났는데 뭐. Если Бог признает, тогда что? 네가 나를 인정하지 못하는 것은 Признаешь меня, нет. 네가 나를 모르는 거야. Если ты меня не признаешь, ты меня не знаешь. 그만큼 무식한 거요. Значит, насколько ты необразованный, 그만큼 영적 눈이 настолько 열리지 духовные глаза у 않은 тебя не 거죠. открыты. 응? 그죠? 내가 얼마큼 중요한 사람이냐. То есть насколько я важный человек. 창세 전에 나를 택했대. До сотворения мира Господь избрал меня. 그만큼 내가 보통 사람이 아니야. Настолько я необычный человек. Я 이 신분이 회복되어지고 나니까 восстановился мой 많은 статус. 것들이 변했어요. 많은 И 것들이 поэтому многое изменилось. 예. 참 여러분들은 굉장한 분들이에요. Поэтому вы выдающиеся. 여러 가지 유혹에서도 이렇게 유혹당하지 않고 이 자리에 자리를 То есть в 지키고. различных искушениях вы не искусились, а сейчас находитесь на этом месте. 할렐루야. 자, 그 다음에 이제 뭐가 중요하냐고 하면 이 삶의 회복이 중요합니다. И следующее, что важно для нас, это восстановление в жизни. 예. 지금 아직 안 되고 있는 부분들이 뭐냐? 제가 생각할 때 나에 대해서 안 되고 있는 부분이 바로 이 삶 회복이에요. И что у меня еще не получается, это восстановление жизни. 고린도전서 11장 1절 말씀. 1 Коринфянам 11:1. 내가 그리스도를 본받는 자 된 것 같이 너희도 나를 본받는 자가 되라. Здесь написано, что я подражаю Христу, а вы подражаете мне. 에베소서 5장 1절 말씀. Ефесянам 5. 그러므로 사랑을 받는 자녀같이 너희는 하나님을 본받는 자가 되라. 자, 하나님을 본받아라 이거야. Другими словами, тоже берите пример с Бога. 바울은 정말 복음을 정확하게 깨닫고 정확하게 이렇게 전달해 주는 귀한 분입니다. Павел был драгоценным человеком, который осознал благую весть и передавал ее хорошо. 예. 제가 기도의 제목이 있다면은 이렇게 기도해요.
И у меня есть такая тема молитвы, 바울처럼 복음을 깨닫게 해주세요. чтобы я осознал благую весть, как Павел. 이 복음을 우리가 깨닫다고 하지만 알았다고 하지만 우리는 얼만큼 더 깊게 깨달아야 되느냐? Мы-то все осознали благую весть, но насколько глубоко мы должны ее осознать, 바울만큼. как Павел. 그래서 이 복음이 우리 삶에 깊게 뿌리 내리는 것가 얼만큼 중요한가 하는 것을 우리가 좀 알아야 되고요. И поэтому мы должны знать, насколько глубоко мы должны пускать корни в благой 자, вести. 그래서 이 복음을 어떻게 삶에 적용할 것이냐. Как эту благую весть теперь применить в свою жизнь? 이것을 Третье. 지금 계속 저는 기도하고 지금 선교지에서 훈련을 받고 Это 있습니다. то, за что я постоянно молюсь и обучаюсь этому на своих местах. 자, 방금 우리 읽은 빌립보서 4장 6절 7절 말씀. Как мы с вами прочитали в ключевом стихе Филиппийцам 여기에서 4, 6, 7. 한번 좀 생각해 보자고요. Давайте задумаемся. 자, 우리에게 염려가 오지요. К нам приходит переживание. 염려가 오는데 이 염려를 다 어떻게 처리할 것이냐. Что делать с этими переживаниями? 그냥 염려하지 마. 그러면 참 좋은데 염려하지 마. 그래갖고 해결이 안 되잖아요. Ну, когда говорят, не переживай, конечно, хорошо было бы, если не переживали, но этого не разрешается эта проблема. 이 염려를 주께 맡기라 그랬습니다. Написано, возложите свои заботы на Господа, переживания. 염려는 계속 옵니다. Переживания постоянно приходят. 우리의 뇌가 죽지 않는 이상은 염려가 계속 와요. Пока мозг не умрет, мы 염려가 постоянно будем 뭡니까, переживать. Что 염려가? такое переживание? 내가 원치 않는 것을 당하면 그 염려가 되죠. То есть, когда мы претерпеваем с вами то, чего не хотели, мы переживаем за это. 내가 감당할 수 없는 것 이상으로 뭔가가 오면 이 염려가 되죠. Когда приходит то, что мы не можем снести, больше наших сил, мы начинаем переживать, заботиться. 뭐 다들 돈 걱정하잖아요. 돈 걱정. Кто-то переживает за деньги. 난 그래서 부자들은 돈 걱정 안 하는 줄 알았어. Я думал, что богатые люди, у кого есть деньги, не переживают за 근데 деньги. 내가 깨달았어. 부자도 염려해요. Но я понял, что и богатые тоже переживают. 나같이 돈 없는 사람은 10,000원짜리 가지고 염려하고. Например, такой, как я, там переживает за 10 тысяч вон. 부자들은 А богатые 뭐 억짜리 가지고 염려하고. там за миллион переживают. 그 사이즈만 틀려, То есть 사이즈만. просто размер 그 염려는 똑같더라고 보니까. разный, а переживания одинаковые. 그러면 어떤 염려가 더 스트레스 많이 받겠어요? И также через какое переживание много мы стрессуем. 억 단위로 염려하는 사람이 더 스트레스 많이 받지. 그러니까 부자가 빨리 죽어. То есть переживают больше, как сохранить эти деньги, потом богатые еще больше умирают. 나는 저기 빨리 죽긴 틀렸어. Я не умру быстро. 억 단위로 염려하는 게 아니고 Потому что не переживаю за это. 500원짜리 염려하고 막 Я только там за 500 вон переживаю. 100원짜리 갖고 싸우고 막. Там за 500 буду бросаться в драку. 이 염려를 없애는 방법은 주께 맡기라. То есть метод, как разобраться с этими переживаниями, заботами, это возложить на Господа. 어떻게 맡겨요? А как возложить? 기도. Молитвой. 간구. 이렇게. Молитвом и прошением. 자, 그래서 제일 좋은 기도가 뭐냐? Самая лучшая молитва это что? 하나님 가지세요. Господь, возьми. 당신이 알아서 하세요. Ты сам вот здесь разберись. 그게 Сделай, как ты вот 그게 이제 считаешь. 제일 좋은 기도야. Это самая лучшая молитва. 내게 여러 가지 좀 뭔 사건이 있다. У меня вот такие различные события, 그러면 딱 보고, обстоятельства. 하나님 아셨죠? Господь, ты же знаешь. 알아서 하세요. Господь, сделай, как ты 이게 считаешь 기도. нужным. Вот это и есть молитва. 기도로 맡기는 거죠. Молитвой мы возлагаем на Него. 염려를 주께 맡기라. Переживание, заботы на 어떻게? Него. Как? 기도로 맡기라. Молитвой возлагаем. 그런데 우리 교회 어떤 사람은 자꾸 기도를 맡겼는데 다시 또 가져와. Но есть такие верующие, которые в молитве возложили, а потом опять забирают. 기도해놓고 하나님 해주세요. Говорят, Господь, сделай, 다시 가져와. а потом опять берут и уносят ее. 염려하다가 또 다시 Опять 기도해 줘. переживают, опять молятся, 또 가져와. потом опять забирают. 그런 성도가 있어요. Вот такие верующие есть. 그 증거가 뭐냐? А какое свидетельство? 자꾸 반복해. Все время у них одно и то же повторяется. 반복하면서 뭐라고 그냥 믿습니다. 그래, И 믿습니다. что они с повторением говорят? Верю, верю. 내가 보니까 절대 안 믿거든. А мне кажется, вообще не веришь ты. 말로만 믿습니다. 그래, Ну-ка 믿습니다. словами говорят, верю, верю. 또 해, 또 Потом опять это же 하고 делает. 믿습니다. Верю. 또 하고 믿습니다. Потом опять делает то же 이 얼굴에 самое. 쓰여 있어.
안 믿어. На лице уже, на лбу написано «не веришь». 그런 기도는 진짜 힘든 거야. Вот тяжело такой молитвой молиться. 예, 그런 기도 말고 진짜 맡기는 거야, 진짜. Не такая молитва, должна быть молитва, когда по-настоящему возлагаем. 예, 자, 맡긴다 안 맡긴다에 맡기는가 안 맡기는가 어떻게 알 수 있냐? И как мы можем узнать, возложил или нет? 감사가 되냐 안 되냐요. Есть благодарность или нет? 자, 기도하되 감사함으로 하나님께 아뢰라고 했잖아. То есть написано вот с благодарением. 이 감사가 돼야 돼, 감사가. То есть мы молимся, возлагаем в молитве и потом и благодарим. 예, 감사가 된다는 말은 Если у нас уже получается благодарение, 진짜 응답을 주실 줄로 믿고 감사하는 거죠, 그죠? написано в молитве и прошении с благодарением. 네. 이것이 굉장히 쉬운데 잘 안 돼요. И это вроде бы легко, но не получается хорошо у людей. 예. 그래서 우리는 이것을 삶에 잘 적용시켜야 되는 거죠. И поэтому вот это использование нужно действительно применять постоянно, 예. стараться 자, 그러면 응답이 어떻게 오죠? И тогда как придет ответ? 자, 내 마음 속에, В моем сердце, 내 생각 속에, в моих мыслях 내 생각 속에 하나님께서 응답하신다. Господь даст ответ. 예. 지키신다. Написано «соблюдет 네 마음과 ваши 생각을 сердца и помышления». 지키실 것이다. Соблюдет. 예. 제게 지금 사실은 굉장히 큰 기도 제목이 있죠. Реально у меня есть очень такая большая тема молитвы. 우리 선교지에 그렇게 이쁜 ROTC를 샀잖아요. Вот сейчас мы купили здание ROTC красивое, 근데 아직 2억을 아직 못 줬어요. но еще все не отдали. 사실은 3월 달까지 줘야 되는데 3월 달까지 못 줬어. Реально должны были до марта уже расплатиться, но не смогли. 제가 주인한테 그랬어요. 5월 달까지 기다려 보세요. И поэтому я сказал Господу: Господь, будем ждать до мая. А вернее, хозяину сказала, что до мая. 예. 5월 달 기다렸는데 5월 달 돼버렸어. Уже вот май наступил. 돼버렸는데 뭐 2억이 아니라 뭐 한 푼도 없어. Но еще 그런데 не расплатились. 아유 뭐 우리 다락방에 뭐 이런 뭐 교단 왔다가 교단들이 막 움직이고 교회들이 움직이고 그러니까 뭐 교회들 막 나가버리고 그러니까 막 교회들이 다 힘들잖아요. И сейчас произошло такое, что многие ушли из этой деноминации, то есть они как поделились между двумя деноминациями, между несколькими церквями. 도와주겠다고 하는 И 교회도 поэтому те, кто хотел помочь, теперь 뭐, уже говорят нет. 아무 소리가 없는 거예요. Вообще не слышно 아니, 이해가 от них 되죠, ничего. 충분히. Ну, конечно, можно их понять. 뭐 교회를 나가버리고 뭐 교회가 어려운데 Ну, уже верующие ушли, церковь 자기 тяжело 교회가 стала. 어려운데 이제 뭐 저 같은 거 쳐다보나 보겠어요. 이제 안 보지. Тяжело им стало. 이런 상황에서 내가 어떻게 해야 할까? И вот в такой ситуации что должен я делать? 어떻게 해야 되겠어요? Что нужно делать? 아유, 뭐 은행 트는 방법을 좀 알려주면 좋은데 그것도 안 될 것 같고 말이지. 훔치는 방법도 안 될 것 같고 뭐, 방법이 없어요. И даже занять деньги тоже не получается. Нет метода. 자, 이때에 염려가 오잖아요. Тогда приходит переживание. 자, 이때 어떻게 하면 좋지라고 이제 생각이 자꾸 오잖아요. То есть начинаешь думать, что же делать? 네. 그때에 제가 과연 내가 복음을 어떻게 적용할 거냐를 기도하고 있는 거예요. И в этот момент я молюсь и размышляю, как я применяю благую весть. 그런데 한 가지를 알거든요. Я знаю одно. 한 가지는 뭐냐? 분명히 주실 것이다. Господь сказал, что даст. 아멘? 아니 분명히 내가 несомненно. 아무리 생각해도 하나님께서 다시 돌려주고 그냥 없는 걸로 친다. 그럴 것 같지는 않아. 응? Не сделай же, Господь, так, чтобы я все назад вернул. 근데 분명히 주실 건데 Он несомненно даст. 어떻게 주실 Но 것이냐? как даст? 그건 잘 Я 모르겠어요. не знаю. 그런데 분명히 주실 것이다는 Но 내가 안다. несомненно даст, я знаю об этом. 그럴 때 내가 무슨 생각을 했냐? И тогда какие мысли у 제가 меня? 이제 엊그제 그런 이야기를 했어요. Вчера я говорила об этом. 자, 만약에 내가 이렇게 다 그 2억이라는 돈을 다 갚고 이제 정말 이 ROTC가 내 것이 다 됐단 말이에요. Вот когда уже ROTC я полностью расплачусь и уже станет нашим, 그럴 때 내가 이제 전 세계 다니면서 내가
이제 포럼을 해야 되잖아요. 포럼을. Мне же нужно будет форумом делиться по всему миру. 그 포럼을 할 때 내가 뭐라가 포럼을 해야 되겠어요? А каким форумом я буду делиться? 예. 하는 방법도 없고 아무런 그 대책도 없음에도 불구하고 나는 복음 결론 다 끝났다, 다 준비되었다 이걸 고백했더니 응답이 되더라. Я поделюсь таким форумом, что хотя не было возможности, не было выхода, но я имел заключение в благой вести, что в благой вести есть все, что Господь все приготовил, и Господь открыл. 나는 복음으로 다 있다는 사실을 조금도 의심해 본 적이 없다. То есть я даже немного не сомневался, что в Евангелии есть все. 그랬더니 봐라. 이렇게 И вот 하나님께서 смотрите, 응답을 주시지 Господь вот так 않았냐. дал ответ. 이런 포럼을 해야 되겠잖아요. Вот так 그죠? же я должен поделиться, да? 야, 내가 말이야. 잠이 안 오더라고. А я уснуть не могу. 아, 정말 하나님이 계신가 의심이 오더라고. Сомневаюсь, Бог, есть ли ты вообще? 그래가지고 말이야 내가 Представьте, если я так буду. 별짓을 다 했어. Господь, я уже все, что можно, сделал. 뭐 보고 안 한 놈 모르는 놈 살 거 없이 그냥 모든 안 놈 찾아가서 막 부탁해 보고 막 Уже 졸라 всем 보고 막 говорил, всех 때려 просил, 써보고 кто имеет Бога, кто не имел, 울어보고 что уже и плакал, что только не делал. 별짓을 다 했는데 해결되더라. 그래서 해결됐다. 아, И вот разрешилось. 여러분 이게 포럼이에요? Какой форум лучше, как 이게 вы 복음 думаете? 포럼이에요? Евангельский форум? 이게 간증이에요? Это свидетельство? 이게 은혜예요? Это благодать? 아니 내가 이거 하려고 내가 그래서 건물 얻어서 이런 소리 하면 그게 무슨 아르투시야 그게. Если я вот так буду говорить, и таким образом обрету вот это здание, что это за артюси будет тогда? 그렇잖아요? Правильно же? 난 이 생각부터 한 거야. 이 생각부터 딱 한 거야. И поэтому в первую очередь я уже упорядочила эти мысли. 지금 내가 해야 할 거가 뭐냐? Что должен сейчас я делать? 지금 내가 기도할 거가 뭐냐? За что должен сейчас молиться? 지금 내가 이 복음을 진짜 복음이 맞다면 이 복음을 Евангелие 내가 действительно это 어떻게 истина. 한 순간 적용하면서 기다릴 거냐? То есть как я каждый момент буду применять это Евангелие и ожидать. 저는 이게요 다 마음속 와닿는. И вот это в моем сердце. 많은 그 영웅들이 성경의 영웅들이요 어떻게 살았을까요? И библейские герои, как они жили? 예. 요셉은 어떻게 살았을까? Как жил Иосиф? 몸부림쳤더니 Вот так все 감옥에서 나오고 старания, усилия прилагал 몸부림쳤더니 총리가 и 되어지고 стал 뭐 그런 거 아니잖아요. премьер-министром. Не так же? 예. 다윗이 막 몸부림쳐서 막 겨우 살고 그런 건 아니잖아요. Давид не того, что прилагал усилия, вот так прожил. Еле-еле как. 그래서 자, 결국에는 내 마음을 지키시는 이가 성령님이시다. То есть в результате тот, кто соблюдет мое сердце, это Святой Дух. 사실은 이건 내가 아니거든요. В результате это не я. 내가 이런 생각을 하고 있다는 자체도 내가 아니라니까. Даже то, что я такие мысли имею, это тоже не я. 성령이 내 마음을 Дух 그렇게 Святой 움직이시고 так движет моим сердцем, 내 생각을 그렇게 моими 주시고 мыслями. 그죠? 예. 지금쯤이면 막 살이 좀 빠지고 염려가 잠도 못 Вообще, по 자고 идее, я вообще должен был 좀 похудеть, 삐쩍 말라야 переживать, засохнуть весь. 매일매일 배는 불러오고 계속 지금 임신 5개월째 넘어간 Видите, я сейчас как будто 5 месяцев беременности у меня. 막 잠은 잘 오고 Сплю хорошо. 이게 뭔 일일까요? Почему так? 이게 뭐냐? 성령의 역사라니까. Это действие Святого Духа. 내가 기도했더니 Потому что я молился, 염려를 주께 맡겼더니 возложил все переживания, заботы 그러면서 Господу 기도로 간구했더니 и просил в молитве, 그러면서 감사했더니 благодарностью. 하나님께서 나에게 희한한 마음을 주시는 거야. Господь дает мне мир в сердце. 예, 불신자처럼 막 염려하고 고민하고 Все как 막 неверующие будут 힘들어서 переживать, 막 누구한테 заботиться, 애원하고 вот так 누구든지 붙잡고 야 어떻게 하면 кричать, 좋겠냐? за кого-то цепляться, что делать, мне спрашивать. 어떻게 해야 내가 Как 이것을 мне быть, 해결하겠냐? что мне делать? 예수도 모르는 거한테 가서 막 어떻게 하면 좋겠냐? Неверующим в Иисуса буду спрашивать, что 그게 мне 원래 делать? 나거든. 그게 원래 나예요. Вот такой вообще 내가 я был раньше. 그런 성격이야. Вот такой 내가 характер, реально. 그렇게 믿음이 없는 Вот такой я 사람이었어. был неверующий. 근데 왜 지금 그런 게 아니지? А почему сейчас я так 왜 изменился? 내가 이렇게 마음과 생각을 다 평안하게 이게 붙잡고 있지? Почему я могу мир 왜 하나님께 проходить в 감사가 сердце? 나오지? Почему Богу 왜 매일매일 благодарность 울을 수 выходит? 없지? Почему нет переживаний? 이게 뭘까요? Что это? 이게 뭘까요? Что это? 응답. Это ответ. 응답. Ответ. 내게 중요한 거는
건물이 아니에요. И важно для меня не здание. 내게 중요한 거는 이 건물을 하나 내가 가지고 있다 그게 아니에요. Не то, что я имею какое-то здание. 예, 내게 중요한 것은 내가 이것을 가지고 전 세계를 다니면서 복음이 어떻게 내 삶을 다스려 가는가를 포럼하는 그러한 증인이 돼야 되는 거예요. Для меня важно, чтобы через это я стал свидетелем Евангелия, как я применял Евангелие, как оно действует в моей жизни. 그런 의미에서 여러분과 함께 이 지금 삶 적용을 내가 얘기하고 싶은 거예요. И вот хочу именно на этом сделать акцент применение жизни благовестия. 지금 제 앞에 여기 지금 우리 현지 목사님들 계시잖아요. Сейчас здесь находятся местные пастора. 이분들이 다 지금 나와 같은 상황이에요. У них у всех такое же положение, как у меня. 아나톨리 목사님 아직 건축 다 안 끝났어. А пастор Анатолий еще не закончил строительство. 이것도 돈 2억 있어야 돼. 이것도. У него тоже такая большая сумма еще должна быть, чтобы 알렉산드로 закончить. 목사님 교회도 없어. А у пастора Александра нет церкви. 여기는 4억 있어야 돼. 4억 있어야 돼. Здесь у него, в общем, 3 миллиарда должно быть. 4, вернее. 이반 목사님도 교회 다 안 У 끝났어. того там миллиарда, у того 4. Он тоже не 여기도 2억 закончил. 있어야 돼. У него тоже 2 должно быть. 4억, 2억, 내 거 2억. Так, сколько нам надо? 얼마 있어야 돼? 이거 Так, сколько 10억 있어야 되겠네. 10 там миллиардов там надо. 지금 Ну, 우리가 так, корейскую цифру называют, не помню. 많은 돈이 필요해요. То есть нам нужно сейчас много денег. 돈이 필요할 때 내가 이들에게 뭘 보여줘야 되겠냐? И вот когда нужны деньги, что сейчас я должен показать им? 예, 뭐를 보여줘야겠냐? Что должен я показать им? 내가 막 죽도록 고생하고 나 Что 죽도록 불신앙하고 Что я до смерти неверие проявлял, 그랬다. 너희도 그래라. мучился, и вы так же мучаетесь. 그게 뭔 증인이야 그게? Тогда какой свидетель? 그게 무슨 선교사야 그게? Какой тогда миссионер? 그게 무슨 선배야 그게? Тогда какой я буду там старший брат по вере? 너 아무것도 아니야. 그거지야, 그거지. Никто, 완전 нищим 그거지. буду я просто перед ними. 제가 그래야 되겠습니까? Разве это нормально? 예? 아니잖아요. Нет же. 하나님은 우리의 삶 속에서 어떻게 인도하시고 어떻게 다스리시고 То есть 어떻게 역사하시냐 말이야. Как Бог в нашей жизни действует, как Он нас ведет. 30년간 우리가 훈련 받았잖아요. Мы уже 30 лет с вами получаем обучение. 오직 그리스도 했잖아요. Только Христос говорим. 딱 30년 만에 하나님께서 가르시는 거야. 딱 И вот за эти 30 лет Господь Он отделил. 염소와 양을. Он отделил овец от козлов. 그동안 함께 살았지만 До этого жили вместе. 오직 복음이 아닌 사람은 가는 거예요. Но люди, у которых нет только благовестия, они ушли. 맞죠? Правильно же? 네. 오직 복음 그러면은 어떤 결과가 오든지 가는 거예요. А если есть результат только благая весть, тогда что бы то ни было, они останутся. 그런 의미에서요, 여러분들은 어마어마한 축복을 받은 사람들이다. И смотря с этой позиции, вы самые благословенные люди. 과연 복음의 가치를 아는가? Но знаем ли мы ценность благовестия? 복음의 가치를 안다면 흔들리지 않죠. Если знаем ценность благовестия, тогда не будем колебаться. 네. 정말 복음의 가치를 모르기 때문에 흔들리는 거지. Но так как не знаем ценности благовестия, поэтому колебаемся. 저는 굉장히 걱정이 돼요. И я очень сильно переживаю. 내 걱정되는 게 아니고 Не за себя, 다락방을 나간 분들이. а вот за тех, которые ушли из горницы. 이분들은 어떤 메시지를 들을까? Какое слово они будут слушать? 어떤 메시지를 전할까? А какое слово они будут передавать? 저는 그게 굉장히 걱정이 돼. Я вот за это переживаю. 참 걱정할 필요도 없지만 Конечно, не нужно 걱정이 переживать. 되더라고. 아니 참 앞으로 이분들이 가서 무슨 메시지 들을까? Какое слово они будут слушать в будущем? 안타까워요. Не жалко их. 오직 복음. Только благая весть. 이게 얼마나 귀한 건지를 Это 삼보고. очень драгоценно. 저는 결과를 중요하게 생각하지 않겠습니다. Я думаю, что важен не результат, 과정을 중요하게 важен 생각합니다. процесс. 그리고 저는 늘 И 고백하겠습니다. поэтому я всегда исповедую. 늘 그리스도가 함께 하셨다.
что Христос всегда вместе со мной. 늘 그리스도가 역사하셨다. И что всегда Христос действует. 늘 그리스도가 인도하셨다. И всегда Христос ведет. 그래서 매일매일 나는 행복하다. И поэтому я каждый день счастлив. 이게 뭐예요? 누림이죠, 이게. Это и есть наслаждение. 그래서 이게 복음 누림이에요, 이게. Это и есть наслаждение благой вестью. 불신자들은 결과를 가지고 따져. 결과를 가지고. Неверующие, для них важен результат. 우리는 결과가 중요한 게 아니에요. А для нас важен не результат. 이미 결론은 있어요. Потому что у 결론은 нас 있어요. уже есть заключение. 우리는 승리하였습니다. Мы уже одержим победу. 그렇지만 우리는 과정 속에서 늘 복음을 누려야 된다. Но в этом процессе нам необходимо постоянно наслаждаться благой вестью. 아멘. 그래서 참 여러분들이 이런 오직 복음이라는 이 배경 속에서 신앙생활 하는 거 너무 감사하게 생각해야 돼요. И поэтому то, что вы живете, всегда наслаждаясь благой вестью, у вас вот такой фон верующей жизни, благодарите за это. 아직은 뭐 제가 죽을 때는 아직 안 됐지만 나는 이제 내 다음 세대를 난 생각하거든요. Ну вот, конечно, я еще не собираюсь умирать, но я уже думаю о будущем поколении. 내가 없을 때, Что будет, и когда меня не будет. 내가 없고 한 40-50년 지났을 때, 40-50년이 지났을 때 사람들이 어떤 메시지를 듣고 어떤 메시지를 전하고 있을까? 카자흐스탄에서. То есть я думаю, 40-50 лет пройдет, какое слово будут слушать люди в Казахстане? 오직 복음 할까? Будут ли передавать только благую весть? 오직 복음 누림 할까? Только будут говорить о наслаждении благой вести? 나는 그거 생각해요. Вот я об этом думаю. 그래서 지금도 이 마지막 매 순간순간을 굉장히 진지하게 메시지를 합니다. И поэтому вот в последнее время я с таким старательным сердцем, искренним стараюсь передавать только это. 그래서 내가 죽어도 내 뒤에 후대들이 끊임없이 오직 복음할 수 있도록. Чтобы потомки, когда я умру, непрестанно могли передавать только благую весть. 그거를 못 남겨놓으면 우리는 부끄럽죠, 사실은. Если мы это не оставим, будет стыдно нам. 그렇잖아요. 교회 건물 주는 거 아무 거 중요한 게 아니에요. Тогда не важно будет даже здание. 계속해서 오직 복음을 할 수 있을까? Смогут ли они с постоянством говорить только благую весть? 그래서 오직 복음을 할 수 있도록 제가 시스템 만들고. И поэтому я хочу поставить систему, чтобы могли передавать только благую весть, воспитывать, обучать. 그래서 저는 이번에 이런 사건을 통해서 정말 복음을 누린 사람은 아무 문제가 아닌데 복음을 못 누린 사람은 막 이게 막 사건이고 막 어려움이고 막 스트레스고 시험이고 막 뭐 난리야 난리. Для людей, которые наслаждаются благой вестью, вообще это не проблема. А которые не наслаждаются, для них это проблема, стресс, кошмар просто. 저는 단 1초도 흔들리지 않았어요. Но я даже одну секунду не колебался. 이번 선교대회 때 만나는 사람들하고 만나면서 안 나갔어? Приветствие в этот раз во время миссионерского 안 나갔네? во время миссионерского съезда 이게 было. 인사야, Ты не 이게 ушел, 인사. ты остался. 이게 인사야. 응? 야, 참 안타깝죠. Это, конечно, жалко очень. 안 나갔어? Не ушел? 못 나갔어? Не смог уйти? 왜 나갑니까? Зачем уходить? 예수님께 제자들이 물었잖아요. Ученики спросили Иисуса. 너희도 떠나려느냐? Вернее, Иисус спросил учеников, и вы уйдете? 말씀이 여기 계신데 어디 가겠습니까? Он сказал, слово в тебе, куда мы пойдем? 말씀이 여기. Слово. 그죠? Ты источник слова. Куда мы от тебя пойдем? 아니, 제가 솔직히 유광수 목사님보다 더 확실한 복음을 말하는 데가 있으면 내가 가려고 했어요. 근데 없더라고요. Но реально, если был бы пастор, который благую весть бы более точно передавал, чем Ригванцу, я пошел бы, но некуда идти. 아직까지 없어. До сих пор нет такого. 그 어디 가겠어요? Куда пойдешь? 갈 이유가 없죠. Нет причины идти. 지금도 너무 감사. Поэтому я сейчас очень благодарен. 아무리 메시지를 들어봐도 그분 메시지는 본인이 머리에서 나온 게 아니야. 하나님께서 주신 메시지지
본인 머리에서 짜낸 메시지가 아니에요. И как бы ты ни думал, это не слово, которое он передает с головы, а слово, которое Бог ему дает. 내가 머리는 안 좋다 그건 알겠더라고. И вот даже, может, я не такой умный, но я вот это вижу. 이분이 하신 메시지는요. 그냥 머리 짜내가지고 만들어진 그런 메시지가 Это 아니에요. не такое слово, которое он там так подумал и смастерил его 하나님이 주신 своей 메시지. головой. Это слово, которое Бог дает. 여러분 그거 느끼시죠? А вы тоже же это 근데 чувствуете? 어디로 간다고? А куда пойдешь? 오직 그리스도, Только Христос, 오직 복음. только благая весть. 예, 그래서 이제 제가 좀 더 복음을 누리자. И поэтому давайте еще будем больше наслаждаться благой вестью. 좀 더 복음으로 행복하자. Давайте еще больше будем счастливы благой вестью. 어떤 상황이 있더라도 조금 더 흔들리지 말자. То есть какая бы ни была ситуация, даже немножечко не будем колебаться. 자, 힘들어도 다른 거 하지 말자. Даже если тяжело нам, давайте не делать другое. 오직 복음, Только благая весть. 오직 그리스도. Только Христос. 과정을 중요시 생각하자. И давайте важным ценить сам процесс. 예, 왜냐면 내가 다음에 분명히 내가 간증해야 되거든. И я потом обязательно это свидетельствую. 내가 죽을 때까지 이 사건을 내가 간증해야 돼. До самой смерти я буду говорить об этом событии. 그걸 내가 거짓말할 수 없잖아요. Потому что я же не могу соврать. 간증을 거짓말하면 안 되잖아요. Нельзя в свидетельстве врать. 그래서 한순간 한순간을 Поэтому 정말 믿음의 고백만 하자. давайте каждый момент, каждую секунду говорить исповедание веры. 그리고 그 결과를 나는 누리자. И тогда будем наслаждаться результатом. 앞으로 또 하나님께서 좋은 응답을 주시려 И в будущем Бог даст еще лучший ответ. 여러분들이 끊임없이 기도해 주시고 Я желаю, чтобы вы непрестанно 또 молились. 여러분도 정말로 이 완벽한 복음 누리는 전도자로 사시기를 예수 그리스도 이름으로 Желаю, 축복합니다. чтобы вы были лидером простых верующих, наслаждающихся совершенно благой вестью. 하나님 감사합니다. Господь,